Добрый день, друзья! Сегодня у меня будет небольшое видео по поводу того, как устранить свист вентилятора. Недавно я купил вентилятор на выдув в магазине Эльмир. Он мне очень понравился, он 90 миллиметров, как раз хорошо подходит в мой системный блок. И здесь 2600 оборотов в минуту максимальная скорость. Вот единственное, что мне в нем не понравилось, это то, что он начал свистеть. То ли он на складе долго лежал, то ли... Ну, я думаю, что смазка все-таки здесь вышла каким-то образом или высохла, и поэтому он свистит. Но мы сейчас этот момент устраним. То есть я уже его разобрал. Здесь была вот такая заглушка, я ее вытащил. И была наклейка. То есть вот наклейка. Наклейку я отклеил. И сейчас мы сюда просто капельку масла капнем. Обычно вот гидродинамический подшипник вот таким образом работает. Вот видите, он можно так понажимать. И таким образом, когда мы капнем туда масло, масло пройдет куда необходимо. Не нужно бояться, что вы перельете масло. Мы его потом тампончиком удалим. И масло, которое я использую, обычное автомобильное масло мое, полусинтетика. И мы сейчас можно использовать шприц. Но я вот крышечку налил и просто капну капельку сюда масла. Вот таким образом. Вот. А остальное, в принципе, потом лишнее можно удалить. И вот так надо немножечко, у нас даже лишнего не получилось. Так надо немножечко поработать, чтобы масло зашло. Вот, в принципе. И мы поставим заглушку на место. Вот таким образом. И я это место сейчас протрону масляное и заклею скотчем. Просто эта наклейка, она уже потеряла свою адгезию. И просто заклею скотчем и поставлю вентилятор на место. И я думаю, что он уже не будет свистеть. Поэтому, если вам было это видео полезно, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. И до встречи в новых видео на моем канале.